самый лучший друг. Это знают все вокруг. Если нам совсем не мочь, мама сможет нам помочь. Заболеем, мама рядом. Мама знает, что нам надо. Будем плакать при голубе. Мамочки нас очень любят. Даже самый верный друг может нас обидеть вдруг. Только мамы наши беды могут превратить в победы. Вот поэтому, друзья, маму не любить нельзя. Даже лучшая подруга не заменит маму друга.